Солнце и ветер. Опухшее, красное ото сна утреннее солнце неторопливо ползло по небу и беседовало с ветром. Так ты говоришь, они меня любят? Спросило солнце. Ага. А за что? Я же некрасивая. А они считают, что красивая. Да ну. Солнце смутилось и искоса глянуло в океан. Смотри, у меня и протуберанцы в разные стороны торчат, и пятна на лице выскочили. А они этого не видят. Почему не видят? Потому что они тебя любят. Ну вот, опять ты о том же. Да за что же меня любить? Они говорят за то, что ты несешь свет и тепло. Фу, ерунда какая. Удивилось солнце. Конечно, я несу свет и тепло. Что за термоядерная реакция, да без выброса энергии? Но это ведь просто нормальный процесс жизнедеятельности. Вроде бурчания в животе. А они считают, что ты доброе. А что такое доброта? Не знаю. Честно признался ветер. Но они, видимо, знают, раз говорят.